Доброго ранку! ми продовжуємо, і я стою тут біля цього стола. І знаю, що зі мною цікаві гарні гості, які прийшли не з пустими руками. Отож, у нас в гостях Тамара Білаусова та Валерій Пальов, члени Миколаївської обласної громадської організації Руська національна громада Русич. Вітаю вас, Тамара, вітаю вас, Валерій. І сьогодні ми будемо говорити на дуже цікаву тему про квас. Квас є один із найулюбленіших напоїв багатьох людей, тому що він і корисний, і справа. Там мове, да, поэтому давайте сегодня пишь детально разберемся, потому что есть много безличных рецептов в и мы сегодня будем дознаваться и еще и кушать. Добрый день, жители города Николаева и Николаевской области. Вас приветствует Николаевская областная организация Русич. Вы знаете, в доброй традиции славянского народа пить напитки богов, и нам Бог Ярила подарил такую возможность благословил этот напиток, который имеет начало от истоков Древней Руси и продолжается. И вот и в нашем славном городе Николаеве мы тоже можем пить такой замечательный напиток, который бодрит. дає нам сили і здоров'я. Так заряджає нас енергію, будто Перш ніж ми приступимо до куштування. Я хочу запитати у вас, Валерій. Я знаю, що ви знайомі з квасом ще з самого дитинства, і у вас з ним є безліч спогадів. Поділіться, будь ласка, з нашими глядачами своїми спогадами. З задоволльстям. Для цього мені хочеться спомнити 1953 рік, коли ми з Варваровки переїхали в село Широке нині. Та дата була -е третє відділення Снігерёвського зернозагосхозу. Ну, представте собі, село Восемь лет после войны Еще тогда ну, чувствовалась эта близость Магазин, ларечек небольшой был Работал раз в неделю, хлеб там привозили вот. И мама мне сказала Так, сынок, надо делать русскую печку вот Поэтому русский квас и русская печка Для меня с детства понятия очень близки и вот исполнены этой задачей, наполнены этой задачей, я начал собирать все необходимое, камни там, ну все, что можно. И в общем-то, естественно, не один. Мне потом помогали, но в общем построили мы эту русскую печку во дворе. Тогда не было ни холодильников, там, мы жили в каком-то домике сельском. Вот. И Потом уже, когда мама вспоминала, это у меня с детства четко сформировалось убеждение, что русскую печку я построил сам. А потом мы в этой печи пекли, мама пекла, пекла настоящий русский хлеб. Тесто настоянное на дрожжах из цветов хмеля и отрубей. Это она сама делала. Вот и естественно хлеба хлеб. Холодильников не было, хлебниц не было, целлофана тогда не было, чтобы было, чтобы не черствел. Вот и и оставались корки, оставалось вот это все. Ну, тот, что покупали. И, в общем, сухой квас мама заливала кипяченой водой или сырой водой, немножко добавляла дрожжей, немножко добавляла сахара. В общем, рецептура с ней и осталась. Как она именно готовила? ну вот у То меня есть. У вас была своя властная домашняя рецептура? Да-да-да-да. У мамы была своя. Маму звали Валентина Михайловна. И у нее была своя личная рецептура. И потом, когда он шипенился, когда он вот бродил вот этот процесс брожения, Был для меня, скрин, да, так. для меня это было как таинство. И вспоминаю свои детские впечатления, когда я первый раз хлебнул этого кваса. Ну, во-первых, он ударяет в нос, во-вторых, так он действительно бодрит. Во-вторых, он, вот особенно в такую жаркую пору, он очень утоляет жажду. А потом, потом, и вот из этого кваса, а Тамара Николаевна обязательно расскажет о приготовлении окрошки, из этого кваса мама готовила изысканнейшее блюдо тех времен окрошку. Туда, ну, женщины лучше знают, что кладется в это уже, в общем-то, простое, нехитрое блюдо, квас, и туда вареное мясо, там, вареные яички подробленные, все ингредиенты, зелень, там, лук, ну, все, все что кто придумает. И эта окрошка, это пища богов. И вот в те годы, в общем-то, не сильно сытные годы, вот такой класс, вот такая окрошка, это было ну, потрясающее наслаждение для нас, пацанов. И возле мамы, как правило, прибегали ну, мои там друзья, mm -hmm. школьники, я тогда ходил в пятый класс. Ну, 13 лет мальчишки, я в школу пошел, 8 лет. Вот. И это было угощение для всех. И я вспоминаю добрые глаза мамы, когда она была довольна, что все сыты, все довольны, и все разбежались. Вот такое время. А потом, потом, квас, вот люди моего поколения, чуть моложе, может быть, помнят, прекрасное время, середина прошлого века, 60-е, 70-е годы, этот квас был, конечно, ну, чуть-чуть, может быть, не такой, он уже готов, приготовленный э, в таком, ну, в промышленных условиях, но стояли бочки, чуть ли не на каждом углу, чуть ли не на каждом квартале стояли, стояло там какое-то устройство для того, чтобы можно мыть эти пивные кружки, mm -hmm. маленькие и большие пивные кружки. И квас продавался по 3 копейки, маленький это стакан, и 6 копеек, помните, Тамара Николаевна? Помню. И 6 копеек стакан большого кваса, так он тоже пенился, он тоже был резкий, он тоже был вкусный. Так, вот уж давайте перейдем до нашего кваса. Мы видим, что у нас не один тут, да, вид, а их аж 5. Пять, давайте зупинимся трешечки и еще ингредиенты, не просто что до кожного кваса своя? Конечно, миша, естественно. Вы знаете, вот по доброй традиции, ну и не только славяне, давайте будем говорить славяне, это народы Беларуси, России, Украины наши золотые. Вот благодатная земля Украины, которая и рожь. И поэтому с чувством благодарности мы вот сегодня это все-таки на нашей земле, и мы вот приготовили квас. Квас... Вы знаете, из, издревле квас к осваивали монахи. Вот в монастырях, поэтому если вы слышали часто монастырский квас, монастырский, да, да это купил. здорово. Он он молодит, потому ну, что бывает вот э, э, монахи, вот смотришь на где-то вот и возраст э, мы были в Сергии монастыре, и я спросила у священника вот э, сколько вам лет, а он мне около 80, ну на вид он выглядит очень молодо. И все все квас, квас, и, Конечно. Да? А еще была вот такая вот Валерий Федорович вспомнил свое с детства, а я уже более в зрелом возрасте, мы посещали Подмосковье места Абрамцева, там где дача Савы Мамонтова. И квас, у меня там женский монастырь, да. и мы меня угостили окрошкой, я думаю, ну что там в таком пиалочке, вот, белого такого чистого, ну там были и овощи слушайте и, и потом квас. Так, то есть мы, и ну, очень ров, вкусный, да. да, очень вкусный квас. И главное, что он был сытный, потому что я даже не ужинала потом, потому что настолько мне хватило вот этого э -э -э -с снадобья для того, чтобы... Чтобы, чтобы... На... Да. Так. Да. давайте На... перейдем до нашего квасу. Я чую аромат и трешечки зупинимся. Давайте сперва разильем его и давайте, будем в процессе рассказывать. Вот начнем с первого кваса. Что это в нас за квас? Это мне нужно его, во-первых, продегуст... продегустировать, да? спробовать. Сейчас я вам расскажу, какой он. Дегустация в прямом эфире. Резновый квас. Все что да. с неимоверное. Да. Это квас Чисто на травяной квас, так, с, пахнет, да, он, да, он пахнет яблочным, на, на, на яблочном настое, вот, с, и с травами. Его можно к сладким блюдам. Так, вот вы разумеете, что да, травяный квас да, мы куштуем с сладким вкусом. Да. Так, далее, далее мы, значит, следующий у нас квас. Так, а идейшим. ну, прокуштуйте, Давайте пожалуйста. Давайте я скушаю. Ну, еще можно сказать, какие дрижовые да, запахи. Да, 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 да. Ой, дуже смачно, но такие ржаные. Да. С... Ржаные, да, снимок, да. да. Вот, вы правильно определили, смотрите, здесь у нас ржаной хлебушек, Тук -тук -тук -тук. а для да. того, чтобы мы были сытыми, вот, пожалуйста, еще у нас и есть буженинка, да. Так, руку ему Пойдем дали. Дальше. Следующий у нас напиток вас. Ну, давайте теперь я. А давайте кто-то еще. Да, да. <laughs> Валерий Федорович. Вы знаете, это мой любимый напиток. Это тоже травяной. Вот. Его можно действительно вот на настоянных, с яблочками можно, и вот такой я действительно, это мой любимый напиток классный. Ну, одразу відчувається, что он травяный. Яка тут трава переважает? Такие запах, вы знаете, то, так, и... ну, несколько там видов трав. Несколько, да, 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 несколько видов. В основном, вы смотрите, и чебрец. В принципе, что нам дает природа, наша матушка природа, его можно использовать. Это ведь То -то ничего, не будет ничего не будет, да, только правильно сделать, выдержать вот эту, как меня учила вот Софья Анатольевна, она говорила, нужно знать меру и выдержать во времени. Ну, а это все приходы с досведом, да? Конечно, да, да. Надо сделать несколько выделок, а потом да, все да. выйдет. Так, вот да, следующий да. вот у нас вот к вас это у нас Давайте покажем нашим телеглядачам, что это не квас. Это не это квас для крошки, это молочный. Первый раз такие бачу. Можете показать режиссеру оператору, что тут... какие продукт. кисломолочные Да, да. И вот брынза, зелень. Это вот то, что можно и как крошку добавляешь. Я сейчас напробую. Вот такая вкусная. Смакота, да? Смокота, да. Так, вот такой вот, квас мы да. живаем, а, вот. а это вот квас для вот это я специально приобрела. Квас, так, квас тоже на замечательных э, травах и, естественно, с медом. Вот кто вот ваш, особенно это квас как бы для мужчин, потому что сила мужчин это мед, который приносит пчелы добро и травы, которые и лечат, и омолаживают, и делают человека добрее, прекраснее. И, а самое главное, здоровыми. Я, можно скуштую? Я очень ну, полюбляю мед. Ну, пожалуйста, пожалуйста. Хочешь я и не человек, да, скуштую. Он, дуже смачний. А его треба с медом, потому что да. мед с своей солодостью да, он немножко, да, да? он немножко так вот э, с этим. Вот в так, в таком вот, э, ну, в, таку, в таком как бы мы показали очень много видов кваса. Есть и московский квас, есть и ярила, и наш очаковский квас. Ведь здорово, что и есть такая вот женщина замечательная, Надежда Дмитриевна, она, которая рядом с вами, Вот тоже теж продає Это тоже большое дело. Она, кстати, да. теж сама умеет очень хороший квас делать. То -то, так что... Дякую вам. Чесно кажучи, я ніколи не уявляла, що є різновиди квасу. Для мене був квасний да квас. Тепер ми знаємо, що навіть квас можна такий молочний із бринзи робити, і взагалі, як я зрозуміла, про квас можна говорити годинами. Тому давайте домовимося, що це не остання наша з вами зустріч. Ви обов'язково ще раз завітаєте зі ще якимись багатьма іншими рецептами кваса, Так? Да. Давай и самое пить. главное вот, чтобы квас был выстоян и чтобы он был в холодном месте. Его пить нужно холодным. Там, где всегда бегают квакушки, лягушки, холодушки, которые, да, это же наша природа, наша земля, которая тоже помогает людям вот в этот. Здоров'я допомагає ж Здоров щоб так? щоб насладіться. Ото, шановні телеглядачі, наші жінки, не бійтеся, експериментуйте, робіть квас, тому що це дійсно дуже такий гарний напій, чудодійний. Головне, що правильно його зберігати та куштувати. Я дякую, щиро дякую за те, що ви завітали до нас в студії. Обов'язково ще побачимось.